Соответствует всем критериям, которые мы хотели выбрать в наше хозяйство. То есть ширина захвата, качество уборки, производительность. Ну, после этой жатки, то есть, там нету таких, что там шляпки добавлялись. Все убирает чистую. Ну, в принципе, отличная жатка. Тут даже можно поставить 5. Лучших жаток я, по крайней мере, не вижу. Есть там уже такие, я смотрел в Киеве, ну, в принципе, тот же самый, что в Жафране, что там, там другие есть уже вот такие самые производители. Ну, по конструкции, по конфигурации, как она там стоит, в принципе, то же самое. Авиатируем из SX-8090 и авиатируем из э, жандира роторный. Роторный жандир и класс у нас есть миа 360 жатки, три комбайна. Там две по 9 метров и одна 7 метров. Пойти по полю, пройтись, посмотреть шляпы. И после этой и я сам лично садился на комбайн, косил и на том, на той жатке, на той жатке. Разница есть. Мы взяли одну жатку, значит, испытали, а потом на следующий год вот взяли еще две жатки. Во-первых, захват. Загружаешь полностью комбайн. Туда ты. То есть, если ты работаешь прижатки 7 метров или 6,6 6, 6 на, на, на ты сейчас узел 9 метров. То есть идет нормальная производительность комбайна, идет загрузка полностью ротора. И так понятно, что экономия соляры, экономия топлива и то же самое быстрота уборки тоже. Ну, то есть можете рекомендовать клиенту? Могу, да. Я рекомендую клиенту, пускай, пускай покупают. Оно свое окупится, это как говорится, Оно как она дорога, да, дорого. Ну, потом оно всегда купать. В течение я думаю, двух сезонов она точно окупит.